Universal International представляет Угадай, кого? Вуди и его друзей в фильме «Роль дятла в истории». Режиссер Пол Смит. Художники Роберт Бентли и Лес Клайн. Автор сценария Дик Кинни. Композитор Кларенс Уиллер. Продюсер Уолтер Ланс. Дядя Вуди, когда мы наконец отправимся на пикник? Как только вы доделаете домашнее задание, малыши. А ты не поможешь нам с заданием по истории, дядя Вуди? Ну, раз речь зашла об истории, я, пожалуй, расскажу вам о той роли, которую наши предки играли в ней во все века. Тогда жил дятел неандерталец, бесстрашно выслеживающий свою добычу, чтобы извлечь из нее самые лакомые кусочки. А потом началось самое интересное. Он влюбился, и с тех пор они стали жить-поживать в любви и согласии. Следующей эрой была Древняя Греция, когда Спирус Дятлопулос сделал из нее то, чем она является сегодня. Парковка запрещена. Если бы не он, не было бы у нас нынче всех этих живописных руин. В благодарность за это, провожая его, древние греки устроили большой парад с барабанами. Позже в Италии, как раз в тот момент, когда на Пизанскую башню наводился последний лост, рядом случайно оказался сеньор Дятлерони. После этого ему пришлось побывать на собрании клуба львов в Риме. За новый дизайн Колизея Италия по достоинству вознаградила его. Приземлившись в Египте, он пытался вносить поправки в незавершенные произведения искусства. Затем он перебрался в Англию. Уолтер Реллой дятел принес в Старый Свет первую сигарету. Однако герцогиня обнаружила, что отсыревшие сигареты курить неудобно. Потом была Франция и Фифи. В общем, наш предок отправился в новое путешествие. И я горд сказать, что он был среди матросов Мейфлауэра. Есть у вас тут доски для ремонта? Это было время железных людей и деревянных кораблей. В общем, плавание было довольно скучным. Еда — единственное развлечение. Так что, когда они подплыли к берегам Америки, он удостоился первым высадиться у Плимутского камня. Как-то раз он повстречался с юным Джорджем Вашингтоном. Я не могу солгать, я сделал это из-за него. Я рад, что это случилось. Люди будут говорить об этом еще многие века спустя. А как там насчет Франции и Фифи? Продолжим о Вашингтоне. Между Джорджем и дятлом завязалась настоящая дружба. И нередко они вместе катались на яхте по озеру Делавар. Позже дятел получил пост в правительстве и сыграл важнейшую роль в подписании Декларации независимости. 4 июля 1776 год. Джон Хэнкок. Тем временем на восточном побережье образовался большой крен. В старом мире кто-то где-то кому-то что-то шепнул, и новый мир стал так популярен, что Хорас Грилли был вынужден сказать: Отправляйтесь на запад, молодой человек. «Зови меня просто Дэви Крюкет». В следующий раз попробуй поездом. И он отправился поездом. И когда Восток и Запад встретились, дятел тоже был тут как тут, чтобы вбить золотой костыль. Когда я кивну, бей в мою голову. У последней заставы Кастера после страшной резни чудом выжил лишь один. Это был Урия Дятел.
О, нет! А когда Запад был освоен, шериф Уайт Эрб Дятел правил там железной рукой. Всегда на чеку. Стой, вор! Но мы хотим послушать про Францию, Фифи. Ну, в тени Эйфелевой башни дятел Апаш любил, смеялся и танцевал по-своему на улицах веселого Парижа. Ну что ж, вот и все, малыши. А теперь пошли на пикник. Хотела бы я, чтобы и мы могли сделать что-то такое захватывающее. А приходится просто лететь, как всегда, на пикник на эту надоевшую луну. А пока. О, нет! Конец.